1 миллион долларов, который Петр Порошенко подарил своим сыновьям, в Украине уже по этому поводу пошутили. И, значит, это уже целый мем. И написали о том, что Гетман Сивачолы, да, выплатил сыновьям 1 миллион долларов боевых, боевых за оборону лондонского котла. А, да. Сам Порошенко публично ни не сгадывал про визит до Туречины. Не змогли прокоментувати. до І в Туреччині не змогли прокоментувати, чи була взагалі зустріч з Гетьманом у колишнього міністра закордонних справ Мевлета Чавошоглу. Шоглу. Конечно, очевидно, дорогие мои друзья, что Петр Порошенко, как як, як мне кажется, да, это мои собственные, конечно, в этом плане подстраховался, чтобы его завтра не обвиняли. Он позвонил этому Мевлейту, Мевлейт, салам пополам, как дела, туда-сюда, я вот еду в Турцию, вась-вась, буду в Турции, наберу, увидимся, кофе-мофе по турецкий попьем и так далее. И в результате присовокупили этот факт, встреча была или не была, не была, мы с вами не знаем, но присовокупили этот факт к тому, что, значит, его пригласили, да, в результате. Бывшее турецкое руководство но это, это, знаете, эта схема, она такая, да, она всегда очевидна и понятна, и, конечно, она фантазийно преступная, будем говорить так. Итак, раньше поведомлялось, что висково-забавязанный сын Петра Порошенко, Олексий... А теперь, друзья, увага, мы с вами будем говорить по факту. Сын Петра Порошенко, Олексий... Зараз я хочу вам показать. Зараз я хочу вам показать. Цього казака. Так выглядит Олексий. Да, он был депутатом в свое время Верховной Раде Украины. Так выглядит сын Порошенко, ухилянт Олексий, который получил вместе с другим братом от папы в Турции Условно говоря, на пляжі 1 мільйон доларів. Раніше повідомлялося, що військово, військово зобов'язаний син Петра Порошенко Олексій, який разом з братом виїхали з України пе... перед повномасштабним вторгненням офіційно визнаний ухилянтом через неявку за військовою повісткою. Олексій Порошенко мав... має оплатити 25 тисяч гривень. пятьсот двадцать пять тысяч